Привет, ребят! Мы с вами нашли такой маленький круглый лесу, где лучше делать привал. И что делать, когда у тебя большой поход и нет практически никого. Ну, погнали, ребята. Ну, в общем, насчет привала. Его лучше делать около какого-нибудь бревна. И вот тут так много бревен, так что погнали искать подходящие. Я уже нашел подходящее бревно, это еще плюс у речки, потому что тут нет такой листвы. Вот даже остались угольки. Окей, вот что я взял. Орео, колбаска, бублик. Нет. Я не брал бублик, ребят, я не брал. Я не толстый. И бутылку с водой. Блин. Мне все падает. А еще раз не взял, чтобы найти белочек и взять их в плен. Всем, ребят, вот пока мы тут плутали, вот посмотрите на эту лестницу. Она просто, как будто тут прошел какой-то, не знаю, человек с размером миллиардов пятен. Короче. И вот, ребят, мы когда запыхались, я такой едах, жарко, и начинаю вот так вот ногу сувать. А я был тогда в кедах, и вот так вот оставалось, а мне кричит оператор: стой! Короче, я вот так вот делал примерно. Все. Я такой: ой, блин, что я сюда сделал? Начал снимать, и тут еще. Вот посмотрите на мою ногу. В общем, ребята, мы немного прошли, поговорили тут, и вот сейчас буду я вам давать советы. Итак, первый совет — это то, что вот, видите вы какое-то дерево? Вот, допустим, вот это. И вы думаете, я сказал около дерева, бревна. Но, ребят, я имел в виду около бревна, а не дерева. Во-первых, дерево, тут может быть где-то наверху гнездо, я даже вижу гнездо. Конечно, вы еще не можете его видеть. Можете не видеть. Но, ребят, вот именно это бревно. Вот бревно, вот бревно, вон там бревно. Короче, я сказал именно бревно. Даже если у вас нету полотенца, вы можете сесть на бревно, поставить какой-нибудь большой вот такой вот пенечек и как сказать, это будет столик, черт, столик. Ну, ребят, вот еще это вот такие вот штуки. Вот я думаю, если вы были в лесу, вы их видели. Вот около них как раз и не надо, потому что они неудобны. Вот все думают: получится отличная спинка. Нифига подобного. Потому что, во-первых, вот вас могут прогнать с этой территории, потому что вот вы скажете: а я тут делал привал. А вам скажут: уходи. Ну вот, как-то будет, как-то хреново. Ну да. Ну вот, в общем, ребята, и еще последний совет, это вот нельзя делать около, вот видите, вон тот фильм. У него колючки. Вот такого него как раз нельзя. Ребята, кто знает, напишите в комменты. Реально, поставьте лайк и напишите в комменты. И группа ВК, мой ВК тоже будет в описании, оператора ВК тоже будет в описании. Но, ребят, такой маленький пиар. Ну, в общем, ребят, давайте сейчас пройдем вот этому пункту.
Тут очень красиво. Вот посмотрите вот туда. Красиво. Такой звук. Еще расслабляет звук этой речки. Вообще, как мы на Камчатке еще, я на Камчатке искупался, то есть вот мы вышли с леса, я искупался на Камчатке, конечно, не знаю, домой придем, либо будем покупать новые рюкзак, либо будем зашивать, но, в общем, ребят, спасибо за просмотр, вы самые лучшие мои видео, всем пока, бум!